Иди, мой красавчик. Иди, моя птичка. Громчик. Гром мой маленький. Моя умничка, мой красавец. Конечно, конечно. Подойди, пускай гости посмотрят, какой же ты у нас красавчик. Шикарный амурский тигр. Тогда еще пойму панши. Килограмм 300, да? 400. Его выглядит, конечно, намного меньше. Хотя, когда сама кажется огромной. Как голова, ничего стоит. У нас дружная семья. Намного больше. Девочки. Смотрите, возьму попробовать сейчас. Съесть не съем, но понадкусываю. Я еще кушаю. Гром, иди сюда. Иди, мой маленький, иди. Гроза, подойди ко мне. Вот как. Ты что такой красивый? За палкой так идет. Он у нас всегда так разговаривает. Агрессии не проявляет, но... Чем ты так любила? Сбой. Красивый. Еще раз. Еще раз сделай. Покажи всю свою красу. Гром, еще раз. Раз. Не-не. Он там сейчас будет. Так у вас. Все, до свидания. Да, ты. А че тут когда прослыхалась? Да, у них сейчас брачный период, ты видишь? Улы, это не улыбается. Это он так заигрывает. Он понюхал то место, где она лежала, и ему нравится. Мы пошли спать. Надоело. Внимание гостей. Все, пока-пока. Смотрите, какой наш тигр огромный, разлегся, чилит. Эй! О, как зевнул. Все? На дневной сон? Да, коты, они и в Африке коты. Даже тигры, смотрите, как кошки любят покататься, понежиться, поиграть. Да?
вообще за ними наблюдать очень интересно. Сытый тигр, конечно, он пассивный достаточно. Много времени проводят на отдыхе, много дремлят. Но какая картина? У каждого свое место. Тигрица на верхней террасе и здесь прямо перед нами с вами, друзья, самец. Огромный. Да, скажи, это я, про меня. Все про меня. Что такое? Гостей зазываешь? Ох, как играется. Нежится. Смотрите, какая у него огромная голова. Какие там зубы. Все, сейчас пригреется на солнышке. Красавец. Вот так рассмотреть его мы можем с вами. Зевает, конечно. Скажу, у меня была бурная, активная ночь, да? Видите, как похож своим поведением на кошку. Тоже моет морду, вылизывая лапу и умывается, приводит себя вот в такой порядок. Иди, покажись, какой красавец. Смотри, какой красивый. Вальяжный какой, а? Папа, красавец. Это твой родственник. А вот рядом твои. Сережка.